Канал «Мы есть» представляет сказки у камина. Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Николай и Дик. Загадочные слезинки. Сказка. В одной удивительно сказочной стране под названием Личико дружно жили близняшки Глазки, скромный Ротик и любопытный Носик. Всегда и во всем были они неразлучны и постоянно интересовались, чем же каждый из них занимается в любое время суток. Однажды глазки сузились, и из них выкатились две слезинки. «Что вы тут делаете?» – удивился Носик. «Как вы появились, так и мне приходится морщиться. Все беды в нашей стране только от вас». «Неправда. Вовсе не все беды заставляют нас появляться. Вот сейчас в наши любимые глазки летний ветерок занес незваных гостей, мелких песчинок. А мы верные сторожа наших глазок, вот и должны их оберегать от незваных и опасных гостей и врагов. Поэтому мы и появились, чтобы смочить глаза и вымыть из них песчинки». «Понятно. А то я думал, что вы только капризничать умеете», — поморщась, сказал Носик. «А вот и неправда. Иногда нам бывает особенно обидно за несправедливость. Вот тогда мы и появляемся», — ответила первая слезинка. «Да и от боли мы можем появиться. Нет мочи терпеть. Вот и появляемся в наших глазках», — пояснила вторая. Скромный Ротик подслушал разговор Носика со слезинками, улыбнулся и заступился за слезинок. «Плохо ты думаешь о наших глазках. Разве они могут так доверять незнакомцам? Видно, слезинки настоящие друзья, если глазки свою жизнь доверяют только им. Присмотрись повнимательней, и ты поймешь, в чем секрет слезинок». «Какой еще секрет?» – хвастливо заметил Носик. «Я всегда все первым узнаю, так что секрет глазок я давно знаю». «А вот и не знаешь. И хватит зазнаваться», – возмутился Ротик. «Вот посмотри, если в нашей стране становится совсем грустно или скучно, если нашим глазкам становится кого-то очень жалко или больно за кого-то, то из них моментально выкатываются слезинки». «Понятно, значит, наши глазки просто ревы!» – воскликнул хвастливый Носик. «Ничего подобного!» – возмутились слезинки. «Во многих подобных странах глазки действительно пользуются слезинками не по назначению, а в нашей стране такого не бывает. Наши глазки только тогда зовут нас на подмогу, когда им больно или горько за кого-то, особенно обидно или скучно». «Скучные вы какие-то», – сморщился Носик. «От вас у меня только морщинки появляются». «И опять ты не прав», – вновь заступился Ротик за слезинки. «Вот когда мне очень весело или смешно, или когда я чем-то очень доволен или счастлив, я всегда замечаю, как из глазок появляются слезинки. Значит, они могут быть и веселыми, и добрыми, и счастливыми. Недаром их иногда слезинками радости называют».
Так вот в чем секрет наших слезинок! Воскликнул Носик. Наконец-то я понял, что слезинки действительно не только верные охранники глазок, но и настоящие наши друзья. Они могут показать всем, какое настроение царит в нашей стране в ту или иную минуту. Вот видишь, Носик, когда ты не зазнаешься, а внимательно всматриваешься в настроение каждого из нас, понимаешь наше настроение и чувствуешь здоровье каждого жителя нашей удивительно сказочной страны. Ты становишься не просто любопытным, но и чутким и внимательным. С улыбкой отметил Ротик. Если каждый из нас будет следить друг за другом, оберегать от неприятностей, то и проживем мы все вместе долго-долго, не старея на этом свете. Вот такая замечательная история произошла в загадочной стране под названием Личико. Немного грустная, но добрая и поучительная. А ты, дружок, разгадал главный секрет этой страны? Свои догадки напиши в комментариях. Для проекта «Мы есть» сказку озвучила Кривошей Анна. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.